Всем добрый день! Вы на канале Вязание от Ангелины Азимок. Сегодня у меня очень интересная, креативная, воздушная, ажурная кофточка. Люблю такие вещи, потому что простые и теплые вещи можно купить в магазине, можно связать просто столбиками с одним накидом. А вот такой ажур, для чего я и решила научиться вязать крючком, чтобы можно было связать такие ажурные вещи, которые в магазине не купишь. А вяжутся очень просто. Надеюсь, и вам моя работа понравится, идея понравится, и вы тоже свяжете для себя такую красоту. У меня слонимская пряжа в 4 сложения. Начинаем вязание. Не очень стандартно, не как всегда. Таким образом. 1, 2, 3, 4. С одной стороны тогда колечко, но потом вяжем воздушные петли. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Хватит. Держим палец. 1, 2, 3, 4. И накид в первую петлю. То есть колечко связали и 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Держим палец. 1, 2, 3, 4. В первую петлю столбик с одним накидом. То есть наша задача вот таким образом. Колечко воздушное, 8 воздушных петель колечко по обхвату, по объему, по обхвату бедер. Набираем вот такую первоначальную цепочку и начинаем вязать. Вот такая цепочка должна получиться. Вот таких узелочков нужно, чтобы было четное количество. Так будет удобнее для проймы вязать. Присоединяемся. Конечно, мы все выровняли. Все узелочки наши, колечки смотрят в одну сторону. Мы присоединяемся в самую первую петельку, которую мы начинали вязать. И начинаем вязать узор. Узор очень простой. Повтор одного всего лишь рядочка. Мы заходим в колечко с соединительным столбиком и начинаем вязание с 4 воздушных петель. 1, 2, 3, 4. Столбик с 2 накидами. 1 и столбик с 2 накидами. 2. Вот такой лепесточек из 3 столбиков с 2 накидами. 1, 2, 3. И еще 2 накида. 1, 2 накида. 2, 2 накида. 3. Вот и весь наш узор состоялся. Вот такой лепесточек. 8 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Столбик с 2 накидами в колечко. Вот весь наш узор. Увидела кофточку на модном показе и решила ее повторить, так как она вяжется очень просто. 1, 2, 3. Это подиумная модель, связанная. Автор я, конечно, не знаю, но мы-то с вами легко можем многие вещи повторить. Модные, креативные, почему нет? И я решила связать. Вот и все. В следующем ряду то же самое. Цветочек вяжется в центр цветочка 8 петель. Цветочек 8 петель. Все. Вот такая простая красота. Вяжем до проймы. Либо это будет короткая кофточка, либо это будет кофточка удлиненная. Ажур большой, но это очень модно, креативно. Вяжет, носится на водолазку, кофточку, платье, сарафан, футболку. И это вязание всегда остается очень модным. Попробуем посмотреть, что получится, понравится нам или нет. Такая красота получается. Я провязала ровным полотном до проймы где-то примерно 40 сантиметров. Разделила пополам. Каким образом? Я полностью разложила
вот так вот по косичкам. И поделила пополам. И там, где вот у меня два последних вот этих лепесточка, я поставила маркеры. То есть вот здесь воздушную арочку мы не вяжем. Мы будем вязать отдельно пройму и отдельно спинку. То есть мы поделили пополам наше полотно. Маркеры выставили с двух сторон. Если у вас нечетное количество, то можно одну такую красивую полосочку оставить впереди, на одну больше. Для того, чтобы, можно сказать, на грудь. Да? И продолжаем вязать. Точно так же для начала я всегда вяжу спинку, а потом уже только начинаю вязать перед с вырезом. То есть мы точно так же вяжем 2, 3, 4 воздушные петельки, 2 столбика с одним накидом, 1, 2 столбика с одним накидом, с двумя 2, и провязываем все вместе. 2 воздушные петельки сделали, и то же самое. То есть вяжем тот же самый узор поворотными рядами туда и обратно, спиночку нашу. Вот. 2 воздушные петли между ними и воздушные петельки. Вот. От маркера до маркера вяжем спинку ровно. После того, как мы разделили вязание пополам, я провязала отдельно спинку. Спинку я провязывала 22 сантиметра примерно пройма. Вот мы ориентируемся, вот бочок мой. В центре, помните, мы не вяжем воздушные петельки, а вот эти колоски вяжем. Вот, 22 сантиметра. Причем 2 последних рядочка я провязала, отделив плечо. Центр не вязала, еще плечо. То есть мы делим спинку на 3 ровные части, оставляем для горловины какую-то часть. И вот у меня так получилось, что я 3 узорчика не вязала, 4 связала на одном плече, 4 на другом. Вот, 22 сантиметра. Ниточку отрезаем, переворачиваем на переднюю нашу полочку и начинаем вязать. Вырез у нас будет такой же квадратный, как на спинке, на горловине, потому что с таким узором сложно придумать что-то другое. Вот, я вяжу, провязала 3 ряда. 3 ряда я провязала, 1, 2, 3 от проймы. 3 ряда. И теперь я думаю, что нужно будет для выреза горловины вязать плечо отдельно. Вот оно у меня. 4 узорчика. Просто-напросто я разворачиваю в обратную сторону и вяжу по очереди одну полочку и другую. Нужно обязательно выложить вязание, чтобы посмотреть, какую горловину вы хотите. Если хотите поменьше, может быть, надо рядочка 4-5 связать. Если вы считаете, что горловину уже пора вязать, то просто-напросто вот таким образом делим на 3 части. Горловину мы не вяжем. Вот мы выделили ее. У меня вот маркеры, я еще с самого низа выделила, стоят. Вот. То есть здесь мы не вяжем. Это у нас будет горловина. Мы сделаем потом красивую обвязку. И вяжем просто, в моем случае, 4 раппорта узора. У вас это может быть больше. И у нас будет квадратный вырез, а когда мы будем обвязывать, мы его немножечко скруглим. И таким образом довязываем по отдельности плечо одно и второе, сшиваем его. Я провязала плечо одно. У меня получилось от выреза горловины 1, 2, 3, 4, 5 рядочков, а от самой проймы, у меня получилось 8. И еще имейте в виду, что плечо спинки всегда чуть длиннее. Спинка всегда чуть длиннее. Вот. Спинка у меня длиннее будет на 3 узорчика. И вот, когда мы все сшили, вернее, мы все связали, изнаночной стороной, вот так вот мы приложили, изнаночной стороной к себе поворачиваем и начинаем сшивать. Я сшиваю всегда одинаково. Показывала это очень много, миллион раз практически. Я сшиваю всегда столбиком
без накида. Ниточка расслоилась, потому что у меня это уже ниточка не новая, распущенная, поэтому она у меня так сильно слоится. Вот. Я всегда... Так, прошу прощения. Да. Это надо вырезать. Так, это мы вырезаем. Это мы вырезаем, чтобы ниточка у меня не мешалась. Так, так прикладываем. Что такое-то? Вот теперь мы соединяем пышный столбик и пышный столбик. Не хочет соединяться. Вот, соединили. Все эти ниточки мы убираем. Прикладываем вязание. И вот у нас воздушные петельки. Мы провязываем столбик без накида. 1, 2, 3. Пышный столбик. И пышный столбик с другой стороны мы соединяем. Теперь у нас арочка, вяжем 8, у нас же 8 воздушных петель, 8 столбиков без накида. 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Опять столбик пышный вместе со столбиком пышным той стороны прошиваем. Между 3 воздушные петли мы провязываем 3 столбиками без накида, пышный столбик с пышным столбиком. Вот. Что получается? Я вот одну сторону уже сшила, у нас получается вот на обратной стороне вот такая линия шва, и на лицевой стороне мы прогладим, и шовчик будет аккуратным. Прошиваем все. Отрезаем ниточку. Вот наша пройма. И теперь начинаем вязать рукав. Рукав мы начинаем вязать под проймой, но не в центре, где у нас воздушная арочка, пусть она у нас и остается для узорчика, а где-то вот в этом месте. И вот у нас пройма. Я привязываю ниточку со стороны спинки, чтобы впереди у нас не было никакого шва. Вот. Мы привязываем в то же место, где у нас уже наши лепесточки. 1, 2, 3, 4. Наша задача провязать тот же узор, но немножко в другом направлении. По пройме это несложно. 1, 2, 3. Основной узор мы с вами знаем. Наша задача просто-напросто определить расстояние, между которым мы будем вязать наши лепесточки. Можно сделать, если вы хотите, чуть уже рукав, не 8 воздушных петель, а допустим 6. Давайте попробуем. 1, 2, 3, 4, 5, 6. И через узор, чтобы не было стягивания, то есть вы должны сами решить. Может быть 6, может быть 7, может быть 5. По тому принципу замерили, посмотрели и для себя решили, как вы хотите вязать. Вот. Чтобы немножко сузить, можно потом еще в центре лепесточков набирать не 3 воздушные петли, а 2. Это тоже хорошо сузит рукавчик. Вот. Пока набираем по 6, хотя первый ряд, может быть, можно было и набрать 8. Это все зависит от вашей техники вязания. Вяжете вы туго или не туго. Вот, я предлагаю такой вариант. Через 1 провязывать по 6. Вот такой рукав у меня получился. Я провязала 14 рядов узора. И получила рукавчик. Но он слишком плотный. Я поэкспериментировала, смотрите, и второй рукав связала уже не так плотно. Я набирала, если в первом варианте мы набирали через 1 узор,
и вязали в следующем, то в этом варианте, во втором варианте, я пропускала 2 узора и в третьем набирала листочек, а между ними сделала 9 воздушных петель. И вот здесь нужно посмотреть, как оно. Мне кажется, что так более смотрится, во-первых, интересно, а во-вторых, более подходит вот такой большой разрыв, ажур с телом, нежели первый вариант. Напишите в своих комментариях, а как вы считаете, как вам кажется. И в итоге моя кофточка ажурная, красивая, готова. Конечно же, мы ее носим на красивый топик, маечку, может быть платье, может быть водолазку, может быть сарафан. Конечно же, это вот такая интересная моделька, которую можно сверху носить, чтобы прикрывать какие-то сложные места, да? Вот. Такая моделька тоже. Мне нравятся такие модели. Они не плотные, они крючковые. Плотные модели чаще все-таки вяжутся у нас спицами. А я предлагаю вам такое вот красивое изделие, чтобы закамуфлировать какие-то свои места проблемные. Платье, а сверху вот такая кофточка. Вот. И в то же время, если выбрать яркий цвет, это будет очень нарядно. Вот. Спасибо большое, что вы досмотрели ролик до конца. Надеюсь, видео мастер-класс вам будет полезным. Вяжется он очень просто, очень легко. Один единственный ряд, который мы повторяем все время. Почему бы нет? Пускай и такая кофточка будет в нашем арсенале. Расход пряжи примерно 250 грамм на 40, размер 44-46, крючок 2,75, слонимская пряжа. Ссылка на пряжу обязательно будет в описании. Предлагаю посмотреть, связать и до следующих новых встреч.